Всем привет! Короче, в общем, мы уезжаем из Сианаквиля и уезжаем мы в Пномпень. Сейчас у нас 6:30 утра, ждем мы наших арендодателей, ждем мы, чтобы забрать залог. Вот, и поедем. Сейчас у нас 1,5 часа останется, чтобы поехать на такси до автовокзала. Вот, сейчас что получится, попозже свяжемся, скажем. Мы сейчас находимся на Бас-стейшн. И вот на этом автобусе, скорее всего, мы поедем в Пномпень. За байком и за всем остальным. Вот он вот так вот выглядит. Он хорошенький. Кстати, в нем есть Wi-Fi. Вот. Когда Алексей у нас уезжал вот на этом, на Випе, за моей спиной, вот, он на 2-м этаже, на 1-м этаже они байки везут. А мы поедем вот на обычном, без байков. Вот, если хочется из Пня привезти байк, а не хочется на нем шагать 250 километров, то билет на автобус стоит $7, а байк сюда привезти стоит $5. То есть он грузится в багаж, ну и едет вместе с вами по дороге. $5 вы платите за доставку байка сюда из Пня. В принципе, из любого города в любой город вы можете перевезти байк на автобусе. Ну, байк это вот такой вот мотоцикл. Ну, как вот у них все вот такой. Вот, они все везут, все нормально, абсолютно, без всяких проблем. Вот. Сейчас вот все открыто, весь багаж. Но в 7 утра обычно ездит немного народу, и все равно здесь, в Хмерляндии, багаж всегда берешь с собой весь, абсолютно. То есть весь багаж берется с собой, и мало того, он здесь глаз за глаз, короче. Ну вот, мы едем, сейчас остановились подкачать колесики, и в общем, Тасенька у нас очень сильно замерзла, мы ей дали с вида. Сидит в автобусе, реально холодно, прям нереально. Здесь такая вот кафешечка со всякой вкусной штучкой. Вот они сразу кушают. Вот компрессор, вот колесо. В общем, продолжаем движение, и там мы в пути уже где-то минут 40. Ну, еще нам часа 3 ехать. Ну ничего, едем. Едем по дорожке. Котик у нас не может лежать в клетке спокойно. Котик у нас едет на ручках. Автобус без спидометра, у него спидометр не работает, только тахометр. Ну ничего, едем тихонечко, помаленечку, с дичайшим кондером, который просто работает в режиме морозилки. Тут, блин, можно продукты хранить, они не испортятся. Пномпень нас встретил дождем и пробками. Мы уже стоим. Стоим уже минут 10-15 и вообще не двигаемся. Вот мы думаем, может выйти прямо здесь. Но мы практически уже в центре, еще 2 остановки. Да, то есть мы недалеко вот Олимпик Маркет, ну центр. Мы рядом со стадионом уже практически, то есть до перекрестка надо доехать, а мы до него доехать не можем. Вот нам бы рядом с перекрестком выйти. В Пномпене главная улица, центровая улица, называется улица Российской Федерации, Russian Federation Street. Это у них и самая главная улица в столице Камбоджи. Бульвар, да.
Ребята, нас застиг страшный ливень, и теперь ближайшее, что было, мы хотели в какое-нибудь кафе забежать, здесь ничего не было, был только китайский ресторан. Теперь мы будем кушать китайскую пищу, да, Коля? Да, и тем более я люблю палочками кушать, на самом деле. Вот. Будем кушать теперь китайскую пищу среди большого количества китайцев, которые тут сидят, ржут. Ну, они тут большими компаниями вот, прям наедаются. Мы тоже решили не уступать им, мы тоже решили, раз уж зашли, то пожрем нормально китайской еды. Вот. Сейчас покажем, что нам принесут. Нам принесли наше первое блюдо, супчик. Мы уже разлили по тарелочкам, не дождались. Коля уже просто кушает. Очень голодная. Да, какой-то зеленый супчик просто со свининкой и с грибочками. Очень вкусненько. Пока у меня Коля убежал искать нам жилье, меня посадили в супермаркет, Саванна супермаркет. Вот, я здесь сижу, и очень интересно. Обычно во всех крупных городах в супермаркеты ходят уже более-менее одетые люди. Здесь еще не так. Во-первых, здесь очень мало людей в супермаркете. Их можно найти очень больше людей на рынке, чем здесь. А во-вторых, здесь могут ходить в пижаме. По супермаркету, в пижаме. Все нормально. Это у них как нефиг делать. Вот. Бабушки здесь ходят в пижамах. Ну, в основном, конечно, люди уже перестраиваются, люди ходят привычные, правда, очень много китайцев. Ну и кхмеры здесь как бы уже более европеизированные. Вот смотрите, какую красоту они закрывают башенками, а вот здесь вот вообще сделали так, как будто... Блин, это вылито из бетона, на самом деле это просто, они вот старинные свои штуки сделали вот так. И получилось вот современное. Нафиг французские вензеля, вот можно закрыть вот так вот все бетоном и все. Смотрите, какое здесь дикое движение. Как говоря, мать. Они вот этой пробки все продавать успевают. Здесь кошмар. Здесь громаднейшие развязки. О, Господи. Вот он, центр города.